Что же такое коэффициент эффективности теплового насоса СОП? Это отношение, сколько мы произвели тепла к тому, сколько мы потратили на это электроэнергии. Да? При этом не обязательно может быть электроэнергия. Может, у вас привод будет какой-то дизельный двигатель. Да? Тогда сколько вы потратили топлива? Вот у нас, допустим, грунт. Здесь у нас наша система отопления. Тепловой насос у нас на 4 киловатта. Тратим мы 1 киловатт. 4 разделить на 1. Значит, это что? СОП равно 4. Для чего это я вам говорю? Для того, чтобы представить, у вас есть таблица, у вас есть э, мощность теплового есть эффективность, коэффициент, а нет употребления. Вы взяли, разделили на то, получили потребление. Или наоборот, есть мощность, есть потребление, нету эффективности, а вам нужно окупаемость покупать. Опять же, взяли, разделили, и, и все хорошо. А вот это как раз 3 киловатта, которые мы берем с окружающей среды. Опять же, по типу теплоносителя. 35-60 среднетемпературная, ну и низкотемпературная. 40-75 высокотемпературная. И вот исходя из всего, что я вам рассказал, также могу сказать, что, допустим, тепловой насос э, при 55 градусах теплоносителя работает хуже, чем когда 35 или чем когда 40, да. И чем на улице холоднее, то есть там при плюс 7 он работает намного лучше, чем при минус 7. Из этого получается в чем такая проблема, что, допустим, у нас есть потребление тепла. Это такая, да? Чем холоднее, тем нам больше тепла нужно, да? А у теплового насоса другой парадокс. Тем холоднее, тем он меньше может сделать. Из-за этого вот очень сильно растет разница между тем, что нам нужно, и тем, что мы можем. И из-за этого и появляется экономически обоснованная температура, после которой уже ну, нет смысла применять тепловой насос воздушный. Можно просто купить электрокотел. И с этого мы понимаем, что лучше фан -койлы и теплый пол. Лучше плюс еще и забрать у конкурента кондиционирование, чем ставить просто радиаторы у хитач есть вот такие таблички и там показаны э, для разных моделей для разных температур теплоносителя и температур окружающей среды мощность и эффективность мощность и эффективность это и вот можем посмотреть допустим посмотрите вот вот этой первой модели 35,7, тут 5 502 а когда при той же 7 на улице на 55 уже 263 видите как падает а при минус 7, смотрите, 35. 2,65 было 5,02, а 55 вообще 1,62. Это при минус 7. Поэтому вы, когда примените 55 тепловой насос на радиаторы при минус 7, он у вас будет на 1 кВт электричества делать 1,62 кВт тепла. И будет очень долго окупаться. Также и придумали такую технологию ЭВИ, технология жидкого хладагента. Я для этого вам ее рассказываю, чтобы вы понимали, что, как добивается более низких температур. Вот стандартно, там, например, там, Хитачи, Дайкен, да, там, что еще есть, Висман, вот да, по-моему, Вита, Кал. У них нет технологии жидко впрыска жидкого хладагента, да, вот, а вот у Зубадана, например, есть. И, у, например, у Майконда есть. Благодаря этому что получается? Мы можем или выше температуру теплоносителя получить, то есть при тех же плюс минус 7 получится температура не 50, допустим, а 60. Или мы можем э, эксплуатировать не до минус 20, а до минус 25. Как это происходит? Вот здесь в процессе, когда бежит уже конденсат, часть его ответвляется, понижается давление, вот здесь в этом теплообменнике он испаряется, становится паром, и здесь уже парожидкостная смесь впрыскивается в компрессор. Тем самым мы понижаем температуру как бы компрессора и мы можем еще сильнее наш хладагент сжать. За счет этого, ну, видно по диаграмме, мы можем получить еще больше температуры, например, нашего теплоносителя. И техника экономического обоснования, давайте сейчас разберем. Вы собираете свои капитальные затраты, затраты на электроэнергию, то есть сколько стоит ваш тепловой насос, сколько стоит, допустим, какой-то ваш котел, сколько стоит, например, если бы вы сплит-систему какую-то или мультисплит-систему применили. Заходите на сайт Киевэнерго, смотрите, сколько стоит ваше электричество, да, какой вы тариф хотите применить, смотрите, сколько стоит газ, давайте примем для Киева, да, ну вот так эмпирично. Если здание утеплено, что там 50 мм, например, пенополистирол плюс э, пеноблок, пусть это будет 60 ватт на квадратный метр. Если там просто какой-то газоблок, но только сухой, пусть это будет 80. А если вообще не утеплено, просто кирпич, пусть это будет 100 для Киева. Это чтобы мы нагрели с минус 22 до 20 здания. Получаем нашу мощность при минус 22, берем, допустим, коттедж 300 квадратов, мы 60 умножаем на 300, делим на периодной коэффициент, получаем 18 киловатт, допустим, наша теплопотеря при минус 22 до 20. Дальше мы хотим подобрать тепловой насос. Мы его как подбираем? Мы смотрим, какая у нас экономически обоснованная температура, допустим, минус 5 для Киева, для города, например, да? Мы не на эту мощность подбираем. Мы эту мощность приводим к температуре окружающей среды конкретной. То есть мы приводим 18 к минус 5 с минус 22. Вот такая легкая формула, да, она такая эмпиричная. Получается 1071. То есть при минус 22 нам нужно 18, а при минус 5 нам нужно 1071 кВт. Да? И именно на эту мощность мы как раз подбираем тепловой насос. Но опять же, не при максимальной, как у нас говорят, мощности, а при конкретно вашей расчетной, при минус 5. И смотрите вашу эффективность. То есть мы, допустим, выбираем минус 5, температура окружающей среды, 30-35, наш теплоноситель. И мощность какая? 10.71. Вот на эти данные мы подбираем тепловой насос. А теперь для этого теплового насоса мы хотим посчитать окупаемость. Мы берем, э, смотрим, от плюс 8 для плюс 8, для Киева, 176 дней. За эти 176 дней средняя температура плюс, э, минус 0,1. Для этого минус 0,1... Э, вот того выбранного теплового насоса, допустим, эффективность 3,0. Да? Мы берем э, нашу мощность при минус 22, приводим к минус 0,1, умножаем на количество дней отопительного периода, умножаем на 24 часа. Вот наши киловатты за отопительный период. Дальше мы смотрим при минус 0,1 какой коэффициент. Мы взяли это, раз, эту мощность, разделили на коэффициент при минус 0,1 и умножили на 46 копеек, это как-то 1600 киловатт электроотопления, да? Получилось 5500 гривен для теплового насоса. Для газа мы считаем ту же мощность, делим на КПД его 0,9 и делим на теплотворную способность. Берем 7 гривен 18 копеек, вот столько будет газа. Дальше я принимаю, что э, тепловый насос стоит 6000 евро, сплит-система моя стоит 1500 евро, например, да? Котел стоит, например, 1000 евро. Обвязку котельную я что-то не беру, ну плюс она плюс там и там будет, да? Теплый пол я в учет не беру, ну там и там будет, допустим, да? Дальше я беру от стоимости моего теплового насоса, отнимаю стоимость сплит системы, отнимаю стоимость котла, умножаю на курс, тогда был 25. И делю на разницу стоимости эксплуатации. И получаю мою окупаемость. Хитачи является одним из флагманов. Давайте кратенько поговорим про линейку. Линейка представлена сплит системами и вот моноблоком. Ютаки S, Ютаки S комби – это средний температурный тепловой насос, которые работают как на тепло, так и на кондиционирование. В Ютаки S комби есть также встроенный бак горячего водоснабжения с нержавеющей стали. То есть это очень удобно, когда очень компактное, ну, возможное место для установки. Ну, например, там не предусмотрел архитектор никаких ни подсобок, никаких там ни топочных, ничего. А есть гараж, например. И вот в гараже можно его установить, и никаких там промежуточных трубочек, ничего не будет видно. Будет смотреть, как обычный холодильник. Ютаки S80 – это высокотемпературный тепловой насос. Он греет до плюс 80, и работает только на тепло. Он состоит из двух частей. Из нижней, вот, из верхней. Верхняя – это емкость приготовления горячего водоснабжения, нижняя – это сам тепловой насос. Но они отделяются друг от друга, и вы можете компоновать, как захотите работает только на тепло. Ютаки М – это среднетемпературный тепловой насос, моноблочный, работает только на тепло, вот его очень хорошо применять, там, например, для бассейна, если вам это надо. Есть также тепловой насос Ютампа, он предназначен только для горячего водоснабжения. Вот в чем его плюс относительно других готовых моноблочных тепловых насосов? Если вы купили, допустим, какой-то обычный моноблочный, поставили, например, где-то в подвале, то он греет, а воду, а холод выбрасывают в помещение. И это вы должны компенсировать тоже от радиатора как-то, да? То есть фактически от котла. То есть фактически экономия на самом деле, ну, есть, но она не очень. У этого же наружный блок можно разместить тоже на улице. Из-за этого вот эффективность у него получше. Дальше. Плюсом также я считаю, что широкая линейка, да? Если у каких-то производителей максимально там до 14, ну, 16 киловатт, да, такой так то бытовой тепловой насос, то здесь до 32. А как бы 1,32 это дешевле, чем 2 по 16 всегда будет получаться так. Здесь давайте поподробнее. Такие S. минимально работает от 2,2 кг до 32 кг. При 7 градусах воздуха, 35 градусах теплоносителя, 410 фреон. Значит, вот так выглядит внутренний блок, вот так могут выглядеть наружные блоки. Это сплит-система. Здесь вот у нас такие таблички, если вы можете посмотреть диапазоны мощностей для каждой конкретной модели. То есть от минимальной мощности до максимальной мощности для этой модели. Чтобы вы понимали, если вдруг попадете в какой-то такой диапазон, то придется все-таки какую-то емкость ну, поставить. Так вообще для инверторных тепловых насосов, они все инверторные, вы можете и не ставить емкостя. Если емкость уже вашей системы, там фанкойла или теплого пола, достаточно, там, для, там, чтобы он взял тепло для оттайки, например, да? это мощность по холоду. Тоже максимальная, например, модель, она дает 32 кВт тепла и дает, по-моему, ну, 29 кВт, 28 киловатт холода. Особенностями автоматики хитачи является то, что у него есть... Я сейчас давайте перечислю основное. Значит, хитачи может управлять системой отопления по погодозависимому графику. Вы можете менять точки в автоматике этого погодозависимого графика. Вы можете... Есть линейный погодозависимый график, а есть график с коэффициентом. да, То есть, чем холоднее, тем он добавляет дополнительные градусы. Да? То есть, чем холоднее на улице, тем плюс 2, плюс 2, да, еще. То есть, закручивает график. Можно здесь что... Стабильная температура постоянно будет, может управлять резервным, допустим, источником тепла, каким-либо котлом, газовым котлом или по сухому контакту, правда. Котел будет как утюг включаться. Да? Или электрическим э, внешним котлом, или каким-то пилетным. Э, Эски, встроенные есть тены, есть три ступени тена, там 1, 2, 6 киловатт, тоже может э, на каких-то этапах догревать. Можете менять точки бавилентности, да, можете менять, допустим, вот приготовление горячей воды. По умолчанию, приготовление горячей воды, это приоритетно, то есть, чтобы там какая-либо запрос не пошел, 100% горячая вода. При этом вы можете выставлять время, вот сколько он может максимально греть горячую воду, да, допустим, чтобы не в ущерб системе отопления. Вы выставляете, допустим, что на ГВС, если даже приоритет, не более чем, допустим, там столько-то там, минут или там, не знаю, да, там. И он в любом случае переключится еще догреет систему отопления, потом вернется, будет догревать. Есть разные режимы, допустим, экономный режим, стандартный там. Он старается греть ГВС только своими силами. Ну, то есть, допустим, стоит у вас теплоноситель, выставлен 40. Вот он 40 воду и греет, да? Тен ничего не использует. Можете выставить режим высокого приоритета горячего водоснабжения. То есть вы тогда выставили, допустим, 50 и говорите ему, вот падает, допустим, на 4 градуса или на 5. Вот поддерживаем не 50. И тогда, даже если он работает на отопление или на кондиционирование, если он сам не может справиться на горячую воду, он подаст сигнал или резервному источнику, допустим, газовому котлу, или если есть встроенный тен, он подаст э, питание на ТЭН. Да, то есть в любом случае нагреть горячую воду, может у, упро, общаться, управлять э, солнечными панелями. Да? При этом, если, например, у Хидайкина популяризируется, что только тайкин оборудование, то здесь мы готовы вам сказать, что любое оборудование э, может управлять бассейном. Опять же, э, если у вас регуляционный трубопровод в бассейне, там датчик, вы подключаете к насосу. Он меряет температуру в трубопроводе и ну, управляет приготовлением воды в бассейне. Бассейн, бассейн – это самый низший приоритет. То есть сначала там ГВС, кондиционирование, все, что вам надо, потом что только бассейн. Так, что еще? Смотрите, есть недельный таймер. Вы можете как для горячего водоснабжения, так и для кондиционирования, для отопления выставить в течение недели, какие температуры вы хотите, чтобы были. Да? У нас еще что является большим плюсом? У нас, как я считаю, очень доступная подача информации. То есть у нас вот есть сервисные инструкции, там Вплоть до алгоритмов работы, автоматики все описано, что где как будет делаться. Даны таблицы с граничными настройками, да, там, с настройками по умолчанию. То есть на клемных холодках подписано, что где, где трехходовой, где насос, и зачем. Особенностью является то, что очень низкий уровень шума. Вдумайтесь, у модели наружного блока 48 дБ у Хитачи у конкурентов там 53-54 Значит, инвертор, опять же, то есть можно регулировать производительность. Максимальная температура 60 градусов при минус 5, от минус 20 до плюс 35 работает. Ну да, не так низко, как мы думаем, что надо, но если мы опять же говорим про экономическую обоснованность минус 7, допустим, да, ну минус 10, да, то ну, это не особо важно становится. На холод от плюс 10 до плюс 46. s комби это в принципе та же модель по тем же функциям, просто встроенный ниж... бак с нержавеющей стали внутри. Есть 200, есть 260 литров, вот есть такие мощностями. Ютаки М, моноблочный тепловой насос. К нему надо отдельно брать автоматику, которая тогда все вот эти возможности, которые я вам сказал, будет реализовывать. Базово он, ну, вы можете его просто запустить, как включился, выключился, да, то есть сэкономить еще можете на автоматике. Значит, он уже от 48 до 52 дБ, от минус 20 до плюс 40 работает, и коп у него, конечно, поменьше, до 4,31. Ютампа, опять же говорил, бак емкостью 262 литра на 410 фреоне. Вот так вот у нас вот внутри находится внутренний блок, внутри встроенный ТЭН есть и на улице находится наружный блок. Он работает до минус 15, от минус 15 до плюс 37, но может, правда, 55. Копий у него 3.09, но это на самом деле хороший коп, потому что 3.09 это заявлено при 55. Да, там как бы, а у вот стандартно, когда тепловой насос подается коп 8.5 или 4.6, это на самом деле 7.35, поэтому 3.09 это очень хорошо. В режиме ожидания потребления 30 ватт чисто тепловым насосом, только тепловым насосом, он греет от плюс 10 до 53 воду за 6 часов. Но если вам нужно очень быстро, там есть тен, буквально полтора-два часа он вам нагреет эту емкость. Греет максимально сам только тепловым насосом до плюс 55, с теном до плюс 65. Мне задавали вопрос такой, а что будет в этом диапазоне? Вот тен будет в этом диапазоне, да? Так, и теперь давайте поговорим про S80. На рынке Украины не так много высокотемпературных тепловых насосов, которые до плюс 80 могут греть воду. Здесь используются два контура с разными фрионами, с 410 и 134. Они, как и у конкурентов, устроены последовательно, да? но есть свой нюанс. То есть, почему очень важно применять высокотемпературные тепловые насосы? Потому что, допустим, есть заказчик, который очень-очень хочет его применить. А у него 80-60 система отопления. И плитка дорогая с Италии, и ремонт делаться не, не хочет. Ну, а вот вы видите, что вот он просит. Тогда вот смотрите, для обычного теплового насоса, если было 86 температура подачи, а вы хотели 55, вам бы вместо киловатта вы получали 500, 528, ватт. Соответственно, вам бы радиаторы нужно было почти в два раза увеличить, да? Ну, мало кто из заказчиков на это пойдет. Вместо этого вы можете принять высокотемпературный хитач. он до 80 греет. Коэффициент падает. Как у всех, но э, он может нагреть до, до минус 20-80 градусов без использования тена. Э, инвертор есть как в наружном, так и в внутреннем блоке. Есть также во всех блоках есть встроены свои расширительные бахи. Ну, для каждого своя емкость. Да, там Насосы встроены. Э, в этом блоке нету тена, но он теном может управлять тремя ступенями, если вы отдельно какой-то проточный э, электрический нагреватель купите. Опять же, котлом может управлять, опять же, в принципе, все те функции, что я называл, кроме холода, холод он не производит. И вот смотрите, вот так устроены ближайшие конкуренты. Понятно, что это такая погоня вооружений, и из года в год они начинают друг у друга перекупать патенты и копируют технологии. Но вот пока что вот так. У конкурентов один контур, который хорошо работает на низкую температуру, да, забирает с воздуха энергию, да, потом его второй контур, 104 й фреон, подогревает, да, там, и они друг за другом стоят, и получается так, мы получаем 80 градусов. Да? Но из-за этого эффективность вот здесь вот там, ну, у обычных 2,62 да? максимально. А вот как сделано у хитачи? Есть вот здесь ответвление напрямую на тепломенник вода-фреон, и получается при температурах плюсовых, плюс 7 и выше, он у вас работает как обычный среднетемпературный тепловой насос с высоким коэффициентом эффективности, 4 там и выше, да? То есть когда вы можете очень выгодно получить 50 своих градусов. Потом, когда температура опускается, он подключает второй компрессор, как остальные производители, да? Из-за этого за сезон эффективность как бы по сравнению с конкурентами повыше, да, средняя, да. То есть вот как, плюс 7, работает компрессор только на улице, это не работает а, зимой, работают оба компрессора, оба инверторные. Поэтому вот такие модели, смотрите, 436 максимально для четверки, для пятерки 4. То есть это, в принципе, летом, да, вот вы поставили тепловой насос, летом хотите получать ГВС, вы можете летом при хорошем коэффициенте его получить. А зимой уже, да, как бы вы как высокотемпературный вы используете скопом, допустим, 2,6, 2,4.